Здравствуйте! Мы продолжаем наш рассказ о керамических газовых горелках для каминов от компании Melifier. И вот так выглядит одна из наших базовых горелок. Почему базовых? Потому что горелки наши модульные конструкции, основанные на нескольких базовых моделях, и из них состоят все остальные горелки, которые мы можем предложить вам. Наши горелки могут быть размером до 2 и даже более метров. Здесь вы видите одну из моделей, которая используется на улице. Разумеется, любая горелка должна быть экранирована от ветра, в данном случае стеклом, и закрыта от непосредственного попадания влаги сверху. Здесь вы видите полный комплект дистанционного управления, пульт дистанционного управления и, собственно, устройство дистанционного управления, которое управляет газовым клапаном. Эксклюзивность наших горелок заключается в том, что ни один производитель в мире, насколько нам известно, по крайней мере, не может предложить такого большого модельного ряда. И это очень выгодно для дизайнеров и создателей эксклюзивных каминов. Фантазия не ограничена практически ничем. А здесь вы видите некоторые примеры газовых каминов, которые, конечно, очень отличаются друг от друга, но в зависимости от климатической зоны в первую очередь, ну и от желания заказчика. Если у вас возникли вопросы, приходите к нам на сайт, адрес вы видите. На сайте есть другие контактные данные. Мы всегда в вашем распоряжении, всегда готовы ответить на все вопросы, дать любую техническую информацию. До свидания. Спасибо, что были с нами.